Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І сьогодні ми говоримо про впровадження it технологій в Україні. Гість програми Олександр Ольшанський, член правління інтернет асоціації України, експерт з питань it технологій Пане Олександре, доброго дня, Доброго пане Олександре. Я думаю, ви чули заяву президента України Петра Порошенка, який говорив про впровадження it технологій в Україні, зокрема про 3G і 4G. Якби не корупція, то, за словами Порошенка, президента України, процес був міг би бути набагато швидше. В чому от прояв цієї корупції був? Ну, смотрите, технически, э, 3 g вже, на самом деле даже устарели. А Україна їх ще даже не впровадила. Тобто, все это можно было сделать 10 лет назад. Никаких технических препятствий для внедрения скоростного мобильного интернета в Украине не существует. Все препятствия упираются в те или иные регуляции. Есть небольшая проблема с конверсией военных частот, но это тоже проблема скорее регуляции, нежели техническая. А, ну, потому что мобильные операторы, в принципе, готовы заплатить за конверсию военных частот военные готовы там эти деньги принять, нужно как-то согласовать эту цену в разумных рамках. Еще большой вопрос, насколько эти частоты все-таки военным действительно сегодня используются, а не это, так сказать, фикция, потому что, ну, к сожалению, знаете как, вот частота – это некий такой актив, который никогда не хочется отдать. Ну, и поэтому... Ну, всегда есть масса аргументов за то, что он действительно очень нужен, очень важен и нужно очень много денег для того, чтобы его, значит, э, ну, перевести там оборудование на другие частоты. Но так ли это или не так, это вопрос всегда. на коррупции. В чем коррупция? Вот, если на таком уровне уже президент звертается, что... Смотрите, э, с коррупцией ситуация следующая. Вообще, ну, это огромный рынок. Представьте себе, там, мобильный, мобильный рынок – это огромная, огромные денежные потоки. Есть несколько игроков. Всегда, какое бы решение вы не приняли, ну, решение принимают в основном там, все регуляции, зависит от национальной комиссии по регулированию связи. Какое бы вы решение не приняли, всегда будет кто-то, кому это решение лучше, и кто-то, кому это решение хуже так невозможно сделать чтобы это решение было всем хорошо так не бывает вот на то и существует регуляторный орган который должен был все это сделать вот но к сожалению этот орган скорее грубо говоря заморозил ситуацию то есть они не принимали это решение на протяжении очень многих лет понятно что это решение сложно но жизнь диктует понимаете мы же не можем при свечках сидеть да там в принципе, копать, копать в городе колодцы и прокладывать туда кабеля, тоже кому-то не нравится, наверняка, да. Но это же не говорит о том, что мы будем сидеть без света, там и отапливаться там дровами. Угу. Вот здесь примерно такая же ситуация. есть реакция. Да, ну вот э, уже теперешний состав, на самом деле надо сказать, что еще до заявления этого президента, быть честным, что э, новый состав комиссии, который уже вот э, после революционной, так сказать, вот он уже принял в работу э, ну, эту проблему, и э, там уже есть несколько решений по этому поводу. В принципе, э, скажем так, дело с мертвой точки сдвинулось. Если оно не затормозится, то я думаю, что там... Э, Наверное, к следующему году мы будем уже с какой-то там 3G, там, ну, mm -hmm. если не связью, то по крайней мере с уже выданными лицензиями. И э, ну, уже дальше все будет зависеть от коммерческих операторов. А они, поверьте, сделают все очень быстро, потому что э, ну, это деньги, им выгодно, они mm -hmm. хотят оказывать эти услуги, люди хотят потреблять эти услуги. Ну, в общем, здесь все понятно. Но я бы на этом не останавливался. Я бы сказал еще о том, что нужно понимать, что Украина которая когда-то шла впереди этого паровоза, сегодня отстает там на 10 лет. То, -то ведь 3G нужно отмолвляться, потому что застарело. не скажите отказываться, потому что как раз ну, сейчас много дешевых достаточно устройств потребительских, и эта технология будет востребована. Но надо понимать, что страны вокруг нас, Польша, Россия, уже внедряют так называемые технологии 4G, LTE, это еще более быстрые, еще более прогрессивные. И важно, чтобы здесь, чтобы с 4G не повторилась та же ситуация, что с 3G. Потому что сейчас операторы получат эти лицензии uh -huh. и скажут, и попробуют пролоббировать, чтобы 4G никому не давали, для того, чтобы они успели как бы, эту технологию откатать и с нее получить максимальное количество денег. И вот здесь э, воля uh -huh. государства должна быть в том, что ну, наша задача идти вперед. В чем экономичная суть питания Потому что, разумеется, что приватные компании, как вы сказали, хотят, как можно быстрее, получать лицензию для государства, для бюджета. Государство, конечно, эти лицензии продает на тендере. И частоты продает на uh -huh. тендере. Значит, здесь, знаете, как старый анекдот еврейский есть, когда председатель суда приходит и говорит, что Хайм занес 100, а Брам занес 120. И я предлагаю 20 вернуть и судить по справедливости. Ну, то есть, здесь такая же точная ситуация. Смысл заключается в том, что государство, с одной стороны, должно забрать максимальное количество денег в бюджет, ну, собрать за счет э, продажи этих лицензий и так далее, да, но потом нужно справедливо разделить э, частотные ресурсы лицензии и сделать так, чтобы операторы максимально быстро это все внедрили. Угу. Потому что если государство захочет слишком много денег, то э, все это затормозится. Если слишком мало денег, то недобор денег в бюджет. Ну, в общем, здесь такая тонкая грань. Именно поэтому, собственно, и существует комиссия э, в качестве э, отраслевого регулятора, потому что там вот нужно найти вот этот баланс тонкий. Uh -huh. Ну, информационная безопасность Украины. Вот, и много компаний с российским капиталом. Их треба не допускать, а чья акция ну, Эту проблему надо было, конечно же, ставить 10 лет назад. Сейчас о том, чтобы не допускать, речь идти не может, к сожалению или к счастью, не знаю. Почему? Потому что это большие игроки на рынке, большие компании, они не с российским, они с международным уже давно капиталом. Угу. Вот. Ну, есть и с российским, правда, вот. но я думаю, что сейчас нужно обращать внимание не на это. Вот уже так случилось, уже как случилось. Но сейчас ну, нужно обращать внимание на безопасность. То есть нужно, чтобы эти компании несли определенные, ну, определенную ответственность по информационной безопасности, по обеспечению э, каналов связи. Кстати, вот та же продажа 3G лицензии, например, mm -hmm. да, она должна обязательно сопровождаться обязательствами со стороны компаний по скорости развертывания сети, по покрытию. То есть не просто купил лицензию, теперь жду, когда значит, мне за эту лицензию кто-нибудь даст больше денег, и я ее перепродам. Ну, uh -huh. можно, там есть схема. Вот. А, нет, значит, ты, если получил лицензию, ты обязан в течение определенного времени обеспечить покрытие сетью такого-то процента территории Украины. сколько швидко, если говорить про территорию Украины. Сколько вы сказали, что процесс срушился, насколько шведку может ну хотя бы на 70-80%? Ну, Я думаю, что от сегодняшнего момента, если никаких препятствий со стороны государства не будет и все эти тендеры пройдут, я думаю, что речь идет меньше года, ну год, угу. вот. то есть вот примерно такой срок, это вот на все бюрократические процедуры и на техническую часть. Александр, возможно, кто-то не совсем понимает, что такое 3G и 4G технология, чему они принципово отличаются. Что такое интернет, выход... Ну, очень быстрый интернет, интернет в вашем мобильном телефоне или в вашем мобильном компьютере. Настолько быстрый, что вы можете по нему смотреть телевизор, вы можете получать доступ к сетям своего предприятия, к базам данных, вы можете из домой работать совершенно спокойно. То есть, э, фактически, э, ну, если так на бытовом уровне объяснить, вот если вы знаете, как подключение по Wi-Fi. Да? Uh -huh. Вот вы по Wi-Fi подключили компьютер, это там довольно быстро. Вот примерно такая же ситуация с 3G, а тем более с 4G. То есть, LTE-сеть э, вообще обеспечивает очень э, ну, быстрый э, интернет, и можно много сервисов всяких на это сверху накрутить. А перспективы для Украины ну, наступного поколения, там, 5G, 6G – ну, опять же и 6G пока, так сказать, поколения мифические больше, ну там 5G сети сейчас экспериментально в Японии внедряются. Но на самом деле нет такой потребности. Вот нам бы идти в ногу со временем, то есть нам бы сейчас 3G через годик там 4 поставить или там через полтора и потихоньку начать развивать эти технологии и провести демонополизацию этого рынка, чтобы еще было больше операторов. Вот, это приведет к улучшению качества услуг, это приведет к снижению цен для конечного потребителя и как следствие развитию экономики, потому что есть прямая зависимость между хорошей связью и ростом ВВП. Потому что хорошая связь, люди быстрее принимают решения, быстрее происходят бизнес-процессы, быстрее растет экономика. В Киеве сейчас деякі де, де. операторы уже надают 4G 3, 3, 3G. 3G. Одна единственная лицензия uh -huh. когда-то была выдана когда у С формулировкой такой, что мы выдадим Укртелекому, чтобы поднять его стоимость при приватизации. Ну, сама по себе формулировка сомнительная, вот, потому что поднимая стоимость при приватизации, увеличивая там поступление в бюджет, мы фактически ну, гробим остальную часть экономики. А, работает плохо, вот, работает только в Киеве, там еще там в нескольких полукрупных городах. А, качество не, соответ, ну, то есть не соответствует тому триже, которое существует в мире. Если запустят технологию 3G и будет нормальная конкуренция, то, то будут компании и ну, будут варианты выбрать, в кого... Конечно. ...то какая конечно. цена? Цена питания насколько может взрослеть цена и пакетов соответствующих? Да нет, скорее, стоимость пакетов, конечно же, скорее упадет, если в цене трафика, то она упадет колоссально. А если в среднем, как это выглядит для потребителя, то примерно это будет выглядеть так. Вы будете платить почти, примерно столько же денег, сколько сейчас. Может быть, чуть-чуть меньше, может быть, чуть-чуть больше. Это трудно сказать. Наверное, в первый период чуть-чуть больше, потом чуть-чуть меньше. Да? Вот. Но по совершенно другое качество услуг, э, совершенно другой объем этих услуг, ну, больше и значительно. Вот. Поэтому э, здесь, вообще, знаете, многие, э, многие проблемы в экономике лечатся конкуренцией. Конкуренция – это такое очень универсальное лекарство экономическое. В якости новой послуг российская влада, Тим людям, які живуть в Криму, обіцяла, що дуже швидко вони отримують 3 g технології Як процес йде, чи, чи проблема така сама, як в цілому по Україні? Ні, ну, проблема не така, наскільки я знаю. Дійсно, сьогодні в Криму вони намагаються внедрити 3G, про LTE не знаю. Вот, 3G-сети вроде бы действительно монтируют, и ну, я думаю, что это действительно соответствует действительности, и российские операторы развернут в Крыму 3G-сети. Я еще раз скажу, что отставание Украины в этом вопросе, не было никаким образом связано ни с какими техническими, финансовыми или какими-то другими проблемами. Это отставание было связано исключительно с проблемами государственных регуляций различных. Я не хочу анализировать там, вот говорят коррупция, президент говорит коррупция, я не знаю, я там свечку не держал, коррупция, не коррупция, но факт, факт заключается в том, что э, технических и финансовых проблем э, для внедрения этих технологий не было и 5, и 7 лет назад. В угу. законодательном поле выстачает нормативных актов для этого? Чтобы... Я бы сказал, что их больше, чем нужно сейчас. То есть нужно либерализовать этот рынок, нужно дать возможность операторам на вторичном рынке обмениваться между собой частотами, может быть даже организовать вторичный рынок продажи частот. Угу. Почему? Потому что у одного оператора в одном регионе больше, чем ему нужно, у другого в другом регионе больше, чем ему нужно. Им нужно обменяться, они сегодня не могут это сделать, технически это очень сложно сделать. И вообще нужно... Вообще есть дальнейшее движение, в общем, понятно. Оно называется принцип технологической нейтральности. То есть оно выглядит очень просто. Если у оператора есть полоса частот, то дальше он использует на этой полосе частот ту технологию, которую считает нужной, которая на сегодняшний день наиболее эффективна. Ему уже не нужно получать разрешение у государства на смену технологии, если у него есть уже полоса частот. Но это дело скорее будущего, это скорее речь идет о 4G связи, о переходе к 4G. Вот. Но вообще такой принцип тоже должен постепенно у нас внедряться. То есть у нас, у нас просто очень старые механизмы вот этих регуляций, они все заточены там на начало 90-х. Ну, фактично ніякого пересмотру там э, этих механізмів не було за последние там 10-15 лет. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Олександр Ольшанський, член правління інтернет асоціації України. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.